Что-то погода портится. Вообще ветер такой. Наверное, дождь будет. Весенняя. Ой, погода меняется часто. Коровы пасутся. Коровки, как в Индии. Тут горело. Коровка. Немножко горело. Равнина приморская. Каждый год горит. Поджигают, наверное, специально. А коровам еще есть нечего. Травы еще почти нету. Вот коровка на меня смотрит. Вроде не боится. Она остановилась. Пошла. Черно-белой масти. Догоняет. А что еще только ходят, ничего. Травы-то нету. Там вдалеке кирпичный завод пограничный. Пошла коровка. Тут ветер почти не слышен. Там шумит в лесу. Ну, это, собственно, не лес, а лесополоса. Человек садил. Путешествие в лесу. Ой, дорогие минуты жизни. Там речка дальше. А до речки я не пойду. Ну, тут трава уже начинает сходить. Тут даже тишина такая. Ну все.